Vamos a empezar. Voy a Я presentarme un немножко poquito para la представлюсь для gente тех, кто que впервые oye la сегодня charla por primera сегодня vez. Es el слушает. segundo Да, это ciclo второй цикл, que да, estoy который dando para la Casa de Rusia начинался en очень Barcelona недавно. И y va a estar этот раз он dedicado будет посвящен a las particularidades del humano таким особенностям человека, que которые мы consideramos привыкли считать solamente свойственными только нам, algo нашему único виду. para И, nosotros. Y creo собственно, que el можно сказать, objetivo что de este цель corto этого ciclo короткого es цикла, enseñar заключается в том, чтобы показать, que no es así. что, в общем-то, это не Estamos совсем так. То, во что acostumbrados мы a привыкли considerar algo como nuestra считать particular, исключительно нашими única y какими-то no особенностями, conveniente para otras присущи в том или ином especies o виду, да, animales. в той или иной степени, Y и por конкретно по supuesto, животным, и по la крайней mayoría de мере las по veces представителям, мы, vamos a hablar конечно, sobre прежде los всего будем говорить про primates, que son nuestros parientes más приматов, cercanos. да, наших ближайших родственников. Soy investigadora Вот, jefe del я, Instituto de кроме того, Investigaciones что являюсь Cognitivas, старшей como pone научным aquí сотрудником también Института trabajo когнитивных en el исследований, Instituto de la кроме Fisiología Института языка, я Pavlov de la еще и Academia de сотрудник Ciencias de Института Rusia биологии имени y ahí Павлова estudio las Российской capacidades академии наук, и как cognitivas раз de los там я primates, занимаюсь изучением precisamente, pero когнитивных no способностей hominoides, sino macacos rhesus. приматов, Por причем eso даже не este инватов tema разных, а макак резус. es cercana para Поэтому mí эта тема мне, в общем, y voy a mencionar un довольно poco близка, nuestras и investigaciones немножечко en la пойдем charla de дальше hoy. Vamos a и empezar. упомяну о наших исследованиях. La charla de hoy, la Ну, primera, давайте начнем. dice en el anuncio que pues, Сегодняшняя vamos a ver лекция las первая, particularidades, por о нем ejemplo, всегда como сказано, что мы la mente, el рассматриваем такие intelecto, la особенности, conciencia, humor, как la obra creativa, и мышление, pero да, интеллект, sobre todo vamos a восприятие, concentrarnos ум и en las capacidades творчество. И немножко cognitivas. забегая Hoy, вперед, расскажу, что мы сегодня в основном сосредоточимся на autoconciencia, когнитивных por ejemplo, способностях, y en а потом уже cuanto поговорим про a las самосознание, particularidades como la обсудим creatividad, el humor, такие la empatía особенности, да, как o una especie творчество, de moral, por юмор, ejemplo. Esto lo vamos сопереживание, a да, это ver можно en las dos назвать даже charlas некоторым siguientes. роде нравственностью. А, Empecemos Это desde мы lejos. рассмотрим на следующих слайдах. Veamos qué lugar Вот. en la Давайте начнем jerarquía tenemos чуть-чуть los издалека humanos desde и el punto de vista de посмотрим la для начала clasificación. на то, какое место в иерархии, Aquí да, todo у está en esta secuencia. определения Somos классификации. primates, somos muchos. Тут все-таки, En este собственно, на grupo, la слайде есть. superfamilia de Мы относимся hominoides к отряду приматы. Да? Мы в existe этом también отряде. Надсемейство hominoides. гоминоиды, то есть здесь уже есть La familia человекообразный. homínidos, Да, собственно, по-другому это ser, надсемейство называется ser del человекообразный. nombre quiere decir que es algo parecido a los humanos. Семейство Entonces гоминиды, hay hominoides да, y относящиеся homínidos. к Todo esto tiene que ver homинидес-человека, и con el nombre de подсемейство nuestra гоминиды. especie. Много похожих слов, но так La или иначе, especie да, Homo все связано с sapiens названием нашего рода. es único en su Группа, grupo и y сейчас también hay мы varios рассматриваем que ya замечательный se han вид, extinguido. который Por живет tanto, на los hominoides son nuestros классификационном. Мы также parientes относимся к más нескольким видам cercanos. уже Son упомянутых. chimpancés, gorilas, Ну orangutanes. и вот видны наши ближайшие, таким Los образом, да, gibones родственники. también son Это hominoides, шимпанзе и гориллы, ну еще pero орангутаны. es como si fueran primos Ну, segundos o гипоны primos тоже относят terceros, к человекообразному. nuestros vecinos más cercanos Ну, они en как бы на la крайней линии. clasificación biológica. Вот. Таким образом, значит, вот Desde el punto de vista de la наши evolución, nos ближайшие, separamos hace так mucho сказать, tiempo. соседи, да, по вот La этому última подсемейству. rama que se separó, la de Ну, los эволюционно, да, chimpancés. мы с ними разошлись Después теперь, de esto, ya todos los que последняя, existieron y todos ветка, los que которая fueron слиялась с descritos нашей, это por была la ciencia ветка шимпанзе. se consideraban И после этого, homínidos. да, Y un собственно, poco вот те, después se кто cambió la clasificación. существовал, да, и был описан, все Y la clasificación que habéis visto en la виды secuencia anterior no es la предков было única называть, собственно, posible, no es la гоминидами, única да, correcta, потом son las уже versiones. классификация Vamos a ver предполагает. esto un poco más tarde. Otros Да, надо estudiosos сказать, что proponen классификация, otras, которая pero es предложена на bastante слайде, divulgada. она не единственно существующая, верная и возможная, да, Hace то есть это один из вариантов. 6,5 millones de Но, años да, разные исследователи nos предлагают separamos разные como una варианты especie. классификации. Но, тем не менее, это такая довольно Y общепринятая. tenemos que decir que genéticamente somos muy Происходит около parecidos 6,5 a los миллионов лет. chimpancés. A lo mejor no es una información Мы para ustedes. El состояние. 99,5%
es И надо сказать, información что с точки зрения igual генетики a вообще los шимпанзе совпадение chimpancés невозможно, да, это en los новая ADNs популяция, но на codificantes. самом деле Son где-то idénticos имеется entre 5 chimpancés y humanos. процента, Y según dicen los то, что investigadores, a называется lo mejor esto es кодирующие más de qué участки afinidad o ДНК, qué те, similitud которые tenemos кодируют con otros информацию, они у representantes de нас nuestra совпадают с misma шимпанзе. especie. И Dos это, individuos как говорят pueden tener исследователи, más даже diferencia может быть entre больше, sí dentro de чем una то, especie. насколько O мы sea, un схожи humano puede с ser tan diferente de otro представителями humano собственного вида, то есть desde el punto de vista de разные su código особи, да, genético, так сказать, más que un биологически chimpancé y un образованные, humano. Bueno, esto es могут между lo собой promedio. отличаться внутри одного вида, то есть один человек может Por отличаться от ejemplo, un другого с hombre точки y una зрения mujer tienen más а, diferencias que un macho генетического кода, humano да, y un больше, chimpancé чем macho. мы отличаемся от Genéticamente шимпанзе. somos Ну, muy примерно, cercanos. да, это, конечно, такие средние Además цифры. de la cantidad de Например, cromosomas. опять же, да, мужчина El от chimpancé tiene un женщины cromosoma очень más, отличается больше, чем pero esto, мужчина от perdón, no самца quiere decir шимпанзе. que la Вот, то есть información мы sea очень-очень близки distinta. генетически. La información en estos Кроме того, cromosomas что у es нас casi каждый la misma. хромосом отличается, Simplemente son trucos de la все evolución на одну para хромосому больше. Но, тем не especificar менее, una это especie, porque не dos especies значит, con что diferente у нас cantidad de cromosomas информация, no которая pueden на них tener записана, hijos одна и entre та же. То ellos. есть информация Como ya he mencionado, Woodman y sus почти coautores a base та же самая. Просто это de такой estos интеллекtuальный resultados трюк, да, чтобы изолировать вид. ha propuesto Потому что ver a люди chimpancé с разным y количеством хромосом не могут иметь humano потомство. como mismo género, Homo. Ну и вот, как я и Dicen que говорила, esta Woodman cercanía сам genética в основании solamente es этого típica para las especies hermanas dentro de un результата, который género был y описан no как раз в especies этой de статье, géneros diferentes. предложил вообще шимпанзе и Es decir, a человека nivel объединить в один род Homo. Потому что, как intragenérico они somos говорят, parientes de los такая chimpancés según el генетическая criterio привязка, она genético. свойственна представителям сестринских видов внутри одного рода, а не представителям разных родов. Вот, то есть мы Pero, именно ¿cuáles son las поэтому diferencias precisamente? внутриродовые, Vamos a ver да, и primero являемся родственниками los índices más по вот этому evidentes, генетическому o коду. sea, el aspecto. Los antropólogos hablan de la llamada triada homínida. Son las características que son típicas solamente Больше всего, что para нас un отличает. humano o los Сначала antepasados del разберемся с humano. такими самыми признаками, ну, очевидными, скажем так, да, то Sobre есть todo внешним, es и чем la отличаются. bipedestación o Вот bipedismo. антропологи выделяют Es так algo muy называемые importante. гоминидные Solamente nosotros приматы. То caminamos есть en это dos pies y otros характеристики, primates которые no lo hacen. свойственны Pueden современному levantarse, человеку a veces и его desplazarse un предкам, да, poco древним. en Ну, в dos смысле, piernas, современному человеку и его древним dos предкам. patas, Это pero прежде para всего ellos es algo прямохождение. atípico y intentan Так apoyarse en называемые las камни, да, мы ходим, extremidades большинство так delanteras. не делает. Desde el punto de И vista другие de приматы так не esqueleto, делают. Они tienen могут que apoyarse, склониться nosotros ya к no. конечности, конечно, En и к cuanto a la ориентации на suposición, них, ¿por qué но у них получается caminamos довольно en dos неплохо piernas? и не является Hay преобладающим múltiples способом hipótesis передвижения. sobre Они ello опираются на передние конечности. y Они según могут к этому entiendo, определенным no образом hay приспособлены. С una точки teoría зрения definitiva строения y скелета, да, única у en нас этих cuanto a приспособлений esto. уже нет. Es una А, complejidad de factores. Что ¿Qué касается suposiciones предположения tenemos? того, Por почему ejemplo, el cambio изменения пошли, climático, el enfriamiento en la очень era del много разных Mioceno, como гипотез, hace 8 o 6 теорий. millones de años, И на самом деле hubo некоторые говорят, что menos какой-то окончательной precipitaciones y los единой, да, bosques, las теории selvas нет. empezaron a desaparecer Ну, y скорее aparecieron las есть, sabanas. да, различные Entonces теории. nuestros Ну, может antepasados быть, tuvieron две que salir такие de las есть selvas предположения y на этот счет. adaptarse a В las первую очередь, sabanas. изменение климата. Terminó la vida Человек arborícola похудание примерно y cambiaron 5-6 para миллионов лет el назад bipedismo. сократилось количество осадков, Pero esto no es todo. и леса стали También исчезать, empezaron заменяя el саванны. trabajo, aunque esta Соответственно, нашим hipótesis предкам es пришлось criticada выбираться из лесов и как-то porque обосноваться в саваннах. el uso de las И herramientas de перестали trabajo лазать, значит, que era сменили mencionada способы entre на las causas de del идти, да, способ bipedismo передвижения на двух o el конечностях. paso al bipedismo, Но это не все, да, no еще tuvo éxito, начали другими fracasó, двигаться. Хотя porque эта el гипотеза, antepasado в общем, se puso en dos piernas hace 6 millones de существует, años потому что y las primeras биологи herramientas de Амурии, trabajo que собственно, fueron которые encontradas называли одной se лучшей remontan a unas épocas mucho más прямохождения, tardías, como ну, то есть переход к 2,7 прямохождению, millones de años atrás. оказалась несостоятельной, потому Parece что que
pasaron al это bipedismo произошло, mucho antes y no había где-то herramientas началось todavía. на задней Sin конечности embargo, es примерно около posible 20 миллионов лет назад. que tuvieran que А cuidar a sus первые bebés оружия, porque орудия, el которые periodo были de la найдены, infancia creció, se они датируются prolongó. гораздо более Un поздними bebé, un cachorro, no м, podía периодами, где-то 2 valerse de sí 7 mismo durante миллионов лет mucho назад. tiempo. Вот, Y поэтому, también en los primates а, contemporáneos, un видимо, bebé раньше, en да, это los primates, por произошло, ejemplo, и puede неправильно agarrarse они a la тогда это piel. не делали, Y но, тем не todavía менее, los bebés humanos tienen el им reflejo нужно de за agarrarse. детенышами ухаживать, потому что Cuando los bebés se agarran a la такое piel, детство las madres увеличится, pueden то есть desplazarse. En las ребенок sabanas, долгое время la все piel время empezó будет a caer погружаться в porque ya очень no era necesaria y las присматривание и glándulas держать. А sudoríferas раньше, también empezaron a ну, все-таки в funcionar животноведении más. живущие Ya no había приматы, piel y las детеныши madres держали tuvieron за que шкирку, usar как las их и делали. extremidades И delanteras у нас para остался наш sujetar a sus рефлекс bebés. вот, да, Y он los очень machos хватательный. en estas condiciones tenían Держится за que шерсть traer матерей, таким образом a sus hembras мать la могла comida, para lo перемещаться cual более también las свободно. extremidades Вот. delanteras Тем не менее, в eran muy cómodas. саванне шерсть Hay занята otros factores. потихонечку начала También en редеть, la sabana es mucho más cómodo ротовые железы estar начали de активно pie работать, para и parecer детенышам más не было alto, смысла para ver por выпрямляться, encima de la и hierba матери пришлось alta, более активно использовать impresionar a los другие механизмы, чтобы depredadores ребенка держать. frente a los cuales eran Соответственно, савана vulnerables. También existe la дает тип hipótesis del mono носить acuático, la самок llamada и hipótesis del детенышей. mono Причем тоже acuático. удобно использовать передние Nuestros лапы. antepasados Ну и, cruzaban las barreras и acuáticas muchas ряд veces других факторов y называют. entonces Это para и то, что desplazarse сегодня por un удобно río стоять на двух ногах, tenían que чтобы не andar находиться в en высокой las травы, piernas. и чтобы казаться выше Entonces, como un по сравнению с complejo какими-то хищниками, к de, которым de todos estos наши предки factores y считали a lo более mejor otros уязвимыми. también, llevó al Это hecho очень de que такая andamos en занятная dos piernas, гипотеза somos водной bípedos. обезьяны, согласно Bueno, la которой, otra возможно, característica es наши una mano предки apta para часто fabricar herramientas. Es una преодолевали consecuencia de lo расстояние под primero, es камнем, algo que nos вообще в воде caracteriza. довольно свободно себя Nuestra чувствовали. mano Ну и для того, está чтобы organizada de otra manera que перемещаться los по primates. какой-то речке, да, нужно было Nuestro задние pulgar лапы es más ставить. contrapuesto al resto de la mano, como А, se ve en esta imagen. Так что некая совокупность, да, вот всех этих и, возможно, каких-то еще других Y факторов приводит к тому, podemos что мы poner являемся todos los приматами. dedos de manera que la Ну punta и, esté en un соответственно, punto. кисти Y otros primates no lo pueden hacer. изготовлены Estos к movimientos son изготовлению más орудий exactos desde el в punto de vista некотором de la следствии, estructura de да, la из mano. этого, и тоже то, что нас отличает. То есть Y las мы falanges устроены finales son un poco más а, chatas иначе, чем у остальных приматов. У нас более y más cortas. противопоставлен большой палец остальной En кисти. fin, la mano Ну, es как más видно apta на para hacer фото. movimientos más Мы detalladas. Es можем una de las diferencias que а, tenemos. у Y нас есть luego el такая cerebro возможность también más все desarrollado. пальцы собрать так, чтобы все кончики, да, в Los одной точке antropólogos también собирались. destacan Другие una приматы такого не señal que es могут. la То есть у falta нас de более точное colmillos. движение кисти за счет этого возможно, Todos los за счет primates ее los строения. tienen, por ejemplo, en el chimpancé, Конечные фаланги у нас y nosotros другие, no. немножко более Y плоские, algunos да, lo такие. ven como И, una causa para el desarrollo del habla. ну, короче, кисть No приспособилась solamente к тому, porque es чтобы más fácil mover осуществлять la более mandíbula, точное sino движение. porque Ну, no это еще tenemos раз los был colmillos que противовес. salgan en la Ну и, línea de наконец, otros высокоразвитый dientes. мозг. Про мозг мы сегодня Y поговорим esto pudo дальше. servir a que nuestros Ну, антропологи antepasados выделяют empezaran еще a один такой существенный usar пример, la mímica o los который gestos вот más, вот у porque los всех приматов colmillos они есть, se остальных habían usado no для вот solamente таких, para да. cazar, sino para А у нас impresionar a нет. los enemigos И некоторые рассматривают это как o предпосылку для развития rivales, речи. para Не pacificar. потому, что так удобно разговаривать, а потому что, ну, то есть у нас есть клыки, они не такие большие, да, то есть они не выходят за ряд остальных зубов. Para mostrar la, Ну и в la частности, superioridad это frente a могло los послужить otros. к тому, чтобы наши предки стали пользоваться более широким набором различных жестов, да, и мимику Había более más активно mímica, más пользоваться, gestos, потому что etcétera, клыки etcétera. использовались не Entonces, столько menos для охоты, colmillos, а también es сколько una для hipótesis, se ухищрения empezaron a reducir y entonces nuestros находившего antepasados соперника, tuvieron que inventar algo nuevo для para усмирения comunicarse, возможной агрессии para в адрес transmitir самца. un И таким mensaje que образом no podían демонстрируют transmitir con un свое rictus. Tuvieron que превосходство, да, inventarse над другими. otras И maneras. También es una razón para el если desarrollo del нет habla. да, такого способа демонстрации, то приходится придумать что-то другое. Ahora Да, hablemos sobre возможно, el какая-то cerebro более, опять con же, más detalle. богатая мимика, ¿Por да, qué, какие-то en qué жесты и так nuestro далее. То cerebro есть es diferente уменьшение y si es клыков diferente en почему-то, да, cuanto al они, cerebro de это опять же otros гипотеза, animales да, y otros почему-то они стали primates? уменьшаться у наших предков, и это привело к тому, что им приходилось ¿Cómo что-то podemos придумывать для того, valorarlo? чтобы
коммуницировать, то есть чтобы передавать вот это вот сообщение, Si которое они es могли idéntico o es донести во время diferente, оскаливания aparte de que какими-то otras другими especies no способами. mamíferas То tienen есть otra такая еще estructura, предпосылка к развитию речи, как en мы видим. mamíferos es más o menos similar, А, incluso en comparación ой. con aves. Так, теперь про мозг, да, поговорим поподробнее. Las aves también tienen Вот algo como ничем una наш мозг так corteza cerebral. принципиально отличается и отличается ли Entonces, ¿en qué от criterios мозга podemos других comparar животных los и cerebros de diferentes от especies? мозга других приматов? El Как tamaño absoluto no вообще nos va a decir оценить, nada. да, как можно Es оценить bien comprensible очень que en un грубо? elefante el cerebro es mayor que Одинаковый nosotros. разный мозг, да, ну, кроме Han того, что, inventado естественно, el у таких coeficiente de la других видов encefalización. млекопитающих Es el tamaño relativo строение мозга принципиально del отличается от cerebro млекопитающих. У млекопитающих en cerebro relación более-менее схоже, но и con даже с la птицами masa de un наш cuerpo мозг humano. похож больше, чем долгое время считали. То есть у нас есть Y aquí кора, podemos да, у ver que птиц los совершенно humanos другой es más o предмет. menos 6,5 А, en ну unidades и relativas тогда y, по por каким ejemplo, критериям можно сравнивать между собой мозг разных животных? en Ну вот, los delfines nariz de понятно, что botella, абсолютный otros размер, cetáceos, да, он es de нам ничего не 5. скажет. No hay tanta Понятно, что у diferencia. слона там или у каких-то крупных También животных tienen un мозг cerebro естественно, bastante значительно grande больше, para чем у sus нас. cuerpos grandes. Aquí en la Придумали imagen lo pueden такой apreciar. показатель, как Bueno, коэффициент todo está энцефализации. И sin это escalar. относительный размер мозга. То есть Se parecen nuestros cerebros. размер мозга En los относительно chimpancés es un средней poco массы тела. menos. Ну, какого-то Bueno, podría ser la cantidad de Ну neuronas и en el вот cerebro, un можно увидеть, índice. También что lo podemos у calcular нас он de manera составляет aproximada. примерно 6,5. A Это lo mejor 14 tenemos más neuронов. neuronas que los demás. Но Resulta que при no. этом Aquí tienen важно los понимать, números что у кита aproximados. Se маток, у pueden ver, por некоторых, да, ejemplo, этих que el elefante энцефалин, tiene он составляет mucho 5. То есть, в más принципе, neuronas, разница не 3 veces такая más большая, neuronas да, que un не humano. принципиальная. То есть у них тоже довольно большой мозг. Для их больших тел O sea, no мозг puede довольно ser большой. Вот una картинку можно característica видеть. única Тут, del естественно, cerebro humano. масштаб не A lo соблюдается, да. mejor es la cantidad de Поэтому neuronas en можно la еще corteza, что. precisamente. Es la zona Ну, у del шимпанзе cerebro que es поменьше. responsable por las tareas más Тогда, complicadas возможно, таким показателем можно y las считать роль у funciones нас нейронов в cognitivas головном más мозге. Это тоже complejas. можно Y посчитать. resulta que Хотя, no, конечно, no es así. приблизительно, но тем не менее, ученые это сделали. No somos Может быть, у campeones de нас la больше cantidad всего de neuronas нейронов. en la corteza. Оказалось, что это тоже не так. Ну, вот здесь цифры, Una здесь de они las уже especies приблизительные, de да, и вы можете видеть, delfín что, например, у слона нейронов гораздо больше. Больше, чем в tiene птеродактиле. mucho más Больше, чем в 3 раза neuronas больше, чем у нас. que un humano. То есть A lo это mejor es la тоже correlación. не может Nosotros быть какой-то tenemos большой más причиной neuronas en la для corteza en смерти relación нейронов. con otras especies de neuronas. Тогда может быть No, это количество tampoco es así, нейронов именно perdón. в коре, да, то есть Aquí это nos superan отдел los конечного cuervos, мозга, который занят самыми сложными porque en un cuervo, задачами, да, más de la выполняет mitad del эти самые cerebro когнитивные функции es сложные. la zona que es similar a nuestra Оказалось, corteza что это тоже cerebral. не так, да, что у нас мы не Es el чемпионы по llamado количеству palio, aquí нейронов está именно в этом отделе representado. мозга. Вот, например, O sea, у estructuralmente, одного из nuestro дельфинов cerebro no posee particularidades вон сколько, que nos да, больше, чем у нас, destaquen entre намного. otros animales en general, no solamente primates. Ну Por и tanto, será может быть algo это que esté соотношение. То есть relacionado у нас con el в trabajo del коре cerebro, больше la нейронов función del cerebro. относительно всех Pues нервных hablemos клеток también вообще de в zonas головном мозге, чем у diferentes. других видов. Тоже не так. Aparte de que Ну, hemos НАСА гоняет, intentado ой, простите, valorar todo вороны el тоже cerebro в por рановой, su да, tamaño o por la семействе cantidad de равных. neuronas, Но вот podríamos ворон pensar que hay нашего zonas смысла мозга especiales en él, занимает тот отдел, который específicas не является solamente para los аналогом, скажем humanos так, que otros нашей animales no tienen. коры, O algunas zonas que están так organizadas de называемой manera палео. completamente distinta. Por То supuesto, есть tenemos получается, что zonas que структурно son наш responsables мозг para el habla, не обладает какими-то такими zona особенностями, Broca y которые zona Wernicke. явно выделяют из Aquí, остального ряда животных вообще, en да, la parte мир мозга. frontal, está la zona Broca, Соответственно, наверное, это что-то, que что es связано responsable с para la эпигенезом. generación del habla, y la de Wernicke con la Да, еще percepción про del habla. устройство отдельных зон тоже надо поговорить. En То la есть mayoría de кроме las того, что мы personas пытались están en el как-то hemisferio оценить izquierdo, весь мозг, да, existe una по asimetría, его размеру или по количеству нервных клеток, pero no которые solamente estas взаимосвязаны. zonas Можно еще participan en la говорить, что есть generación, en какие-то особенные percepción del зоны в habla, мозге, которые son las primeras zonas специфичны для descritas нас, и которых нет y у других relacionadas животных. 100% Или exacto какие-то con зоны, которые estas funciones. устроены Nos destacan entre otros принципиальными primates
Ну, son естественно, у más нас есть desarrollados, зоны, которые pero no es algo estructural отвечают за en речь. То есть вот comparación con los cerebros de образоваемые otros animales. зоны брака и зоны Simplemente están окаймления. más Вот они на desarrollados. рисунке здесь представлены. Podemos Височная también область poner atención подобная. en la zona que se llama la Зона corteza брака– prefrontal. это та область, которая связана с Es речепорождением, la а зона верники– una parte de la parte с frontal, la más восприятием delantera, речи. que funciona Они у en diferentes большинства funciones видов в левом cognitivas. полушарии, то есть Crea есть некая симметрия. programas Ну, complejos de la естественно, не conducta, они одни controla участвуют la в implementación, las порождении речи, в coordina, восприятии diferentes речи. tareas para Это implementar первые diferentes описанные tareas. области O sea, todo lo más и точно complicado, связаны с этой функцией. То есть они, конечно, нас, lo ну как скажем, cognitivo, выделяют digamos, из ряда других приматов, их большая развитость, да, но es тем не la менее это не responsabilidad de la что-то такое corteza prefrontal. структурно отличающееся от A мозга lo других mejor la tenemos животных. В этой diferente, a lo части mejor la мозга tenemos нам más более grande. интересно. No y no. En А, 2016 se Можно обратить свое publicó внимание на un artículo donde зону, medían которая называется cuál era la префронтальный parte de la корм. corteza prefrontal Это en участок humanos y лобной primates. доли Y зоны resulta que es más o периферии, menos да, lo mismo. En которая humanos no es задействована más для grande que en los выполнения primates. ряда сложных когнитивных функций. Она создает сложные какие-то модели También los поведения, investigadores контролирует vieron их solamente una parte реализацию, pequeña que да, se то есть llama la corteza координирует различные dorsolateral задачи, да, prefrontal. Aquí está en la выполнение. imagen de abajo, este punto pequeño, Все самое такое сложное, да, adelante самое y en el lado del cerebro, когнитивное, скажем так, y solamente находится, la tienen находится los в primates. ведении именно Otros animales префронтальной no la коры. tienen. Por tanto, Возможно, los она у нас какая-то investigadores другая, да, se и больше propusieron выраженная. estudiar Вот, cuáles son более las того, в diferencias de 2016 este году punto вышла en работа, которая a los primates de измерила, cuatro какую especies, долю, да, en от chimpancés, en общего объема macacos, en мозга занимает humanos y los префронтальная micos кора. del У Nuevo нас и у Mundo. нескольких Y resultó que no había членообразных diferencias приматов. y Оказалось, что está примерно organizado de 10. manera То есть más у o нас эта menos область не больше, чем у других idéntica. приматов. De esta manera, resulta К que тому же no ученые tenemos ninguna обратились estructura к súper уже única, небольшому evidente, que участку nos префронтальной diferencie de коры, otros которая primates. называется Aunque дорсолатеральная existen префронтальная кора. algunos Вот trabajos она que здесь на intentan нижнем describir рисунке показана. Вот algo такой así, участочек unas pequeñas zonas de la спереди corteza и prefrontal, сбоку, que да, dice que от solamente los правой humanos tienen, борозды. pero es obvio И она que есть no es только у algo приматов, да, этой que области нет у nos diferencia de животных. manera radical de los demás. Поэтому ученые задались En целью general, todas las выяснить, чем zonas она отличается donde у están nuestras других cualidades, живых digamos, видов. más Вот humanas, por человек, ejemplo, la шимпанзе, corteza макака, dorsolateral мормозавтер. prefrontal, Маленькие обезьянки, их que много. aparte de todas las tareas Оказалось, что coordinantes, структурно también se le они не adjudica la отличаются. Да? То есть participación устроена она en la toma de decisiones примерно morales, схожим digamos. образом. Э, Esta corteza Таким образом, controla получается, что нет у нас nuestras какой-то reacciones уникальной emocionales структуры, очевидной, y nos hace, которая бы estoy нас hablando de la отличала от manera других ahora приматов. más muy Хотя simplificada, есть nos работы, hace которые tomar decisiones пытаются correctas что-то там такое en описать, relación какие-то con супер nuestros маленькие objetivos o con las участки normas morales. префронтальной коры, Parecería que которые sí, вот pero находятся только у no, людей. no es esto lo que nos Ну, diferencia. очевидно, что это не что-то Entonces tenemos que такое, ver cómo что funciona el cerebro. A lo mejor кардинально, да, делает нас de другими. algunas diferencias funcionales Принципиально все области, которые importantes сосредоточены en у cuanto a los наши самые cerebros de такие, otros скажем, primates. человеческие, да, качества, потому что Así дорсолатеральная que existen префронтальная кора, diferencias a она nivel de кроме вот células этих всех таких aparte. Se координирующих, demostró que да, en la задач, corteza prefrontal ей еще humana приписывают функцию, например, участие в las принятии llamadas именно таких dendritas, que моральных son суждений, да, то есть neuronas она, ну, ramificadas y que можно так perciben la información de otras сказать, neuronas. O sea, cuanto más dendritas hay, más conexiones контролирует, hay. да, Son какие-то más наши ramificadas эмоциональные en humano. порывы и заставляет нас, очень часто я так немножко утрирую, но тем не Y менее, да, esto поступать aumenta la неправильно, cantidad да, de la принимать некие información верные transmitida. решения, Si tenemos в muchas соответствии там с neuronas y нашими cada какими-то neurona целями tiene или с какими-то muchas моральными, dendritas, например, даже esto нормами. aumenta la velocidad del То есть казалось бы, procesamiento de да, la вот оно, información но нет. Это не y lleva a дорсолатеральная funciones префронтальная cognitivas más кора. desarrolladas como consecuencia. Значит, тогда нужно смотреть на то, как же Esto lo можно podemos восстановить, destacar да, como возможно, una particularidad. функционально Y ahora se están чем-то publicando muchos trabajos que отличается, muestran именно существенно que отличается, да, tenemos от genes especiales que regulan las funciones de las ну, neuronas такие en отличия diferentes есть, zonas действительно. cerebrales. На уровне Pero como отдельных regla, клеток, да, было показано, что в префронтальной коре
человека, los trabajos у нейронов вот эти коротенькие de esta нейронки, especie. так Hay un называемые gene дендриты, да, que de alguna manera cambia la которые señal принимают en una pequeña информацию от zona соседних y нейронов. teniendo en cuenta Ну, de que то есть чем больше las дендритов, тем funciones больше tan complejas que связей, а vamos они a более ver разветвленные. es el trabajo de Соответственно, una нейроны cantidad могут gigantesca развивать de связи genes. с соседями. Entonces, Соответственно, это estos увеличивает trabajos no количество pueden передачи considerarse tan информации. Эти significativos нейронки para que podamos взаимодействуют, hablar много же de нейронов, у una каждого diferencia много importante. дендритов. Соответственно, это Me parecen увеличивает скорость interesantes algunos обработки trabajos информации и передачи, ну и del приводит grupo к более de Aida развитым Gómez когнитивным Robles способностям как следствие. que estudiaron Ну, el это может cerebro de выглядеть вот так, chimpancé, первая особенность. Кроме того, сейчас que много son работ еще выходят, которые parientes, показывают, что en у qué нас есть medida такие es специальные гены, diferente которые los cerebros на de особом dos уровне parientes chimpancés y dos стимулируют работу parientes нейронов в humanos. разных областях мозга Y человека. los parientes chimpancés tienen cerebros mucho Но, más как parecidos правило, entre sí там y los humanos да, tienen mucho más распространяющий характер. diferencias Вот знаете, entre там sus один ген, cerebros. который отвечает за La экспрессию там estructura такого-то белка, del который cerebro es обусловлен mucho más diferente entre передачей los humanos. сигнала, там вот Y se hace la какой-то большой conclusión de области. que То есть, учитывая, en un что chimpancé la genética es como mucho más регуляция таких rigurosa сложных, да, y функций, define которые мы будем mucho рассматривать más сегодня, la препятствует actividad del работе cerebro que большому los количеству humanos. генов, поэтому роль одного гена O точно sea, не su может cerebro игнорироваться как что-то такое es настолько mucho значимое, más да, и можно rígido было y no говорить о cambia tanto каком-то como el cerebro существенном, humano. да, отличии именно Y en поэтому. nosotros, por menos control genético, А, tenemos más Интересно мне variabilidad o показалось, когда при plasticidad работе del cerebro. исследователей под руководством группы исследователей под Nuestro cerebro puede руководством cambiar Айды más Гомес en diferentes Роблес, condiciones ambientales, который forma изучает, conexiones nuevas, насколько мозг y esto шимпанзе, lleva, a su vez, a que являющихся podamos родственниками, aprender durante un tiempo más отличается largo. от мозга De также esta состоящих в manera, родстве людей. genéticamente Мы estamos знаем, programados para un что aprendizaje у largo. шимпанзе мозги родственников Y en un намного trabajo больше más подвижен, tardío del чем у mismo людей. equipo, То есть у нас se вариабельность demostró que больше. durante los primeros años de la vida, Именно, да, en los bebés humanos, строение мозга el отличается у нас больше, cerebro гораздо. crece mucho más, Из su этого volumen делается aumenta вывод, mucho что más у que en los шимпанзе bebés de otras especies. генетика гораздо строже, да, скажем, гораздо жестче Es определяет decir, los niños строение nacen и con деятельность, un соответственно, мозга, cerebro que чем no у está людей. preparado, por tanto, То есть у son них жестче indefensos, мозг pero también por прошит. eso pueden aprender tanto en tan corto tiempo. И изменения Y tienen возникают nuevas в меньшей células, nuevas степени, чем у нас. conexiones, У muchísimas. нас за счет вот этого более слабого Esto генетического lleva al материала crecimiento больше del volumen del вариабельность. cerebro. Это то, что называется пластичностью мозга. Да? То есть у Y нас por мозг eso, в большей степени может меняться под воздействием окружающей среды. el aprendizaje en la Там infancia de формируются tantas новые cosas связи, importantes да, и para это, в nuestra свою especie очередь, es posible. приводит к тому, что мы можем обучаться в течение Resulta, более otra длительного vez, периода que времени. genéticamente estamos programados para un Вот, то есть aprendizaje таким más образом largo мы как бы en esta vida генетически запрограммированы на более долгое y un обучение. aprendizaje más activo Вот, и durante вот la в более infancia. поздней работе этой же команды было показано, что Yo no в течение pretendo первых лет жизни la у verdad многих детей absoluta, человека pero esto puede ser мозг una гораздо característica сильнее importante de увеличивается nuestro просто в cerebro объеме que у garantiza детенышей el desarrollo de таких видов. funciones cognitivas a un То есть nivel tan alto. Y дети ahora рождаются с veamos еще совершенно не precisamente готовым мозгом, то есть, с одной стороны, en qué поэтому они nivel. совершенно беспомощные, но с другой стороны, Veamos qué это pueden могут otros дополнительно animales en учиться, да, за comparación этот con los небольшой период humanos. времени. Nuestro У них intelecto y el появляются intelecto de otros новые клетки, animales новые связи в большом tienen unas количестве, да, diferencias так что это cualitativas entre ведет ellos к приросту объема мозга, такому резкому и большому, o да, son очень. más bien Вот, то есть diferencias за счет этого cuantitativas. вот именно вот это вот обучение в детстве такому Primero, большому un poco количеству sobre la разных детей, tradición de оно los estudios de las для нашего вида, да, и возможно. habilidades cognitivas de los Вот, animales. то есть Durante mucho tiempo el получается, что, paradigma опять же, да, еще principal раз, мы fue генетически запрограммированы lo, на более длительное la обучение herencia de в этой Descartes жизни, да, и y более su enfoque активное que veía a обучение в animales детском como возрасте. mecanismos Возможно, que no да, tenían я ninguna vida interior, no tenían не alma, могу como se llamaba en претендовать на aquel какую-то entonces, y eran прям вот como истинность, да, но, máquinas возможно, вот simples que это может быть reaccionaban таким существенным довольно contra el ambiente. свойством нашего Aquel мозга, enfoque которое fue обеспечивает básico y fue ну, principal развитие когнитивных durante функций mucho на tiempo en las способности. investigaciones de la Ну, а теперь, conducta собственно, посмотрим, animal o humana, el llamado по-другому, behaviorism. да, то есть попробуем посмотреть, а что могут Es другие un животные по ejemplo сравнению с нами, то есть de наш интеллект, да,
de esta tradición он es как-то качественно, una опять же, corriente да, en la отличается psicología от того, что он experimental que животное. veía a los Например, humanos también como un sistema simple donde había un выпад же estímulo это y el скорее sistema количественное отличие. reaccionaba desde dentro y no, no importaba tanto la vida interior. Сначала про, ну, скажем так, La традицию segunda изучения particularidad когнитивных es способностей el животных. antropocentrismo. Долгое время Los основной парадигмой investigadores был valoraban las habilidades марксианский подход, cognitivas de да, то есть los это animales знаменитый Декарт, comparándolas con las который humanas. рассматривал животные не как Veíamos la механизмы, valoración de lo que pueden hacer los у animales них нет desde el punto de vista de никакой lo que podemos внутренней hacer жизни, да, nosotros. души, как это тогда Aunque называли. había Это excepciones, por такие ejemplo, простые Darwin автоматы, да, en которые su как-то libro реагируют на sobre внешние воздействия. Но la expresión de emociones этот en un подход, humano y en он на los самом деле animales, долгое precisamente время veía a los был таким animales como основным seres que tenían un mundo в interior исследованиях y поведения encontraba животных и muchas не только животных, similitudes en la людей expresión тоже. Вот de бихевиоризм, да, это emociones en humanos y animales. пример очень яркий того, как вот эта традиция A Беллатини principios del Декарт siglo XX, un уже в biólogo 20 alemán, веке это направление, Jakob von которое Uexküll, направление propuso el concepto компонентальной de Umwelt, психологии, которое рассматривало que разные literalmente quiere подходы, decir да, к обществу и ambiente, pero системе. no es Он lo вступает mismo в que некую entendemos por систему, el nicho в эту ecológico, es систему, algo да, и completamente она diferente. выдает какую-то реакцию. А что Eso находится es внутри, como un ser ve совершенно не el mundo que важно. lo rodea. Es una Вот. mirada И desde dentro de un вторая organismo такая a su особенность ambiente, un это mundo subjetivo. антропоцентризм. То Es есть como исследователи vemos el mundo, como оценивали percibimos el mundo y когнитивные algunos no lo способности ven, lo животных, perciben de otra сравнивая manera, no con la vista, со sino своими con способностями. otros Да? То есть мы órganos del sentimiento. подходим к Aquí оценке por eso tengo того, что esta мы удивлены с imagen. ¿A точки qué зрения obra? того, ¿Qué что les умеем мы parece? сами. En cuanto Вот. al Хотя Umwelt. были исключения. Вот ¿Quién puede suponer Dali, algo? Lo pueden например, poner да, в en el своей chat книге y luego vamos a volver с a aquella. соответствующим названием даже, да, выражение эмоций у человека и ¿Por животных. qué puse esa imagen? Рассмотрел Para животных ilustrar как lo таких Umwelt. обладающих и Porque la gente внутренним empezó a миром, pensar en да, cómo и se на самом деле sienten otros находил seres, много cómo ven схожего, el да, вот в mundo. процессе выражения эмоций A ver, en el chat. у нас и у других животных. И кроме того, в начале 20 века биолог немецкий Икскюль предложил такое понятие, как умвельт, что переводится как некое окружение, Sí, но la это не то, metamorfosis что de Kafka, называется экологической нишей. Да, это совершенно precisamente. другое как раз. Он говорил, что это то, Cuando как una persona de repente se существо convierte видит en окружающий мир. insecto, То есть это как y бы Kafka взгляд изнутри describe организма muy на bien, то, o что por lo его menos me pareció окружает. que muy bien las То есть некий sensaciones de субъективный cómo una подход. persona То, ve el как mundo desde un мы видим cuerpo de un мир, то, как insecto. его видят и воспринимают, да, может быть, Entonces, умвельт. paulatinamente Это hubo un какие-то paso, животные, которые no hace tanto по-видимому tiempo, ya en la воспринимают segunda мир mitad другими del органами. siglo XX, de las Вот ideas cartesianas y в связи с этим antropocéntricas вот эта en вот cuanto a la иллюстрация conducta de los такого animales произведения a una postura según la cual в связи с tenemos умвельтом. que ver a los animales У кого есть предположение, можете писать в чате. no organismos que Потом вернемся. no son parecidos a nosotros, Почему pero los это, organismos que почему tienen el это mismo valor que иллюстрация именно вот этого nosotros, понятия умвельт? Да, что люди que tienen стали su задумываться о том, mundo как себя propio чувствуют al que другие están жизни, да, как они adaptados, видят de la мир. misma manera que estamos adaptados nosotros al nuestro, y para lo cual han elaborado capacidades determinadas y las maneras determinadas de tomar decisiones y resolver las tareas. Ну Y ладно. tenemos que verlos no en correlación con nuestro Umwelt y Так, nuestras tareas para nuestra ну mente y вот это вот, memoria, вот сейчас тут написал. sino en correlación con su ambiente, Именно. sus То tareas есть y когда su mundo que los rodea. человек выходит Entonces, уже Frans из de Waal, дома que из fue un парка, очень primatólogo здорово, вот neerlandés эти famoso, ощущения, которые он, ну как здорово, я que не знаю, я не знаю, popularizó la мне ciencia, tiene нравится muchos libros. видеть мир Uno se окружающий llama именно вот из Somos lo тела suficientemente животного, именно как inteligentes животное. para valorar el intelecto de los Ну и вот animales. этот Es un постепенно, ejemplo да, de este произошел enfoque. переход, на самом деле не так Y давно, это él вторая nos половина, invita a можно сказать, 20 utilizarlo века, en las переход от вот таких investigaciones, картезианских, да, и антропоцентрических viendo взглядов el на intelecto animal. поведение, интеллект животных Tenemos que к такой позиции, hacer un да, paso что atrás, dar un paso atrás y ver los животных animales y sus нужно habilidades рассматривать как некие
no desde nuestro punto de vista, no не desde только nuestra похожие на нас cumbre o lo que nos организмы, да, parece а cumbre, равноценные нам sino como entre iguales. организмы, Nosotros podemos hacer esto существа, y ellos да, у pueden hacer которых otras есть cosas. Por ejemplo, свой una этот ardilla самый no мир, да, puede к которому contar, no они sabe contar, приспособлены не хуже, чем pero мы ella sabe люди, esconder да, miles для de чего nueces они выработали o vianas определенные para el способности, да, invierno определенный y способ logra encontrarlas лечения todas. Y nosotros no podemos опасностей и recordar так dónde далее. estamos aparcados. И мы ¿Quién es должны más inteligente? рассматривать их не ¿Quién применительно es к mejor нашему adaptado опыту, да, и к нашим каким-то desde el punto задачам, de vista de которые esta мы habilidad? решаем с помощью нашего интеллекта, да, памяти и так далее. А применительно к той среде, в которой живут De они, esta к той manera, задаче, los над которой, к estudiosos ven сожалению, ese они не problema ahora. справляются. И вот Франц En las Деваль, últimas такой décadas математолог han нидерландский, aparecido muchos известный, он trabajos donde se ven популяризатор науки, у него las habilidades cognitivas de книга, вот diferentes одна из них especies y después называется vamos a abarcar «Достаточно ли solamente умны, чтобы заменить algunos de робота estos животным». trabajos И y он luego как si раз tienen interés pueden и profundizar выражает, en да, тот estas подход, investigaciones. который Voy он a dejar los э, links. Y призывает también es использовать, да, importante в elegir un método исследованиях, adecuado de la investigación porque muchas veces рассматривая интеллект lo животных. vemos desde То nuestra есть posición humana. мы должны Por ejemplo, un chimpancé вот отойти на шаг назад, да, tiene la tarea посмотреть на de животных, distinguir на их las caras. способности Querían не со saber si los своей, да, chimpancés saben как distinguir las caras мужчины, también como los humanos. вершины, да, хотя это тоже Pero el субъективно. estímulo son caras humanas А y con как las caras ровно и humanas, наоборот, да, вот мы chimpancé no lo hacía думаем, tan bien. а Y что por умеют tanto животные, concluyeron да, и вот que он los приводит chimpancés пример, no sabían ну, distinguir las например, белка, caras да, она не bien. умеет Solamente считать los humanos в sí нашем que lo примере, sabemos hacer то bien. она прячет Pero тысячи resultó que овец solamente tenían разом que в разных tener местах, и fotos потом их de всех otros увидишь, если chimpancés находит como большое estímulos. Y entonces количество. hicieron la tarea Ну, muy, да, muy не всегда bien. можно вспомнить, где мы машину припарковали. Distinguen, Поэтому reconocen тут вот кто las может, caras o los так hocicos сказать, de лучше chimpancés адаптироваться с desconocidos точки зрения o этой incluso области. pueden definir el parentesco según las Вот, fotos поэтому entre estos вот individuos chimpancés desconocidos таким para образом, ellos. да, и стараются сейчас исследователи Los elefantes выводить pueden эти usar проблемы на новый herramientas уровень. para Ну и на самом деле очень conseguir много comida за последние y там les daban десятилетия, palos y несколько palos y десятилетий palos y los появилась elefantes no работа, utilizaban palos где y también рассматривают los biólogos decidieron способности que различных los видов. elefantes no И eran мы capaces сегодня de usar дальше охватим herramientas. только некоторые из Y них. resultó que era una Можно herramienta почитать, incorrecta. посмотреть, если интересно. Si Работа cogen искать. Я ссылку el на palo, какие-то есть показания. no, Ну и no еще tienen важно в aire, por связи вот с tanto тем, no что я pueden только что сказала, sentir выбрать и адекватный метод исследования, nada. потому что Para conseguir comida, мы este часто canal подходим resulta тоже cerrado. со своей позиции к вот этой Pero вот cuando les задаче. Ну, ofrecieron например, una caja шимпанзе para conseguir algo que está дали muy alto, задачу un premio различать между собой comestible, лица. Ну, то есть enseguida современных глазах utilizaron для la шимпанзе очень caja, хорошо различать лица, как e различают мы. incluso Но при этом в la качестве основного traían предполагали desde otra человеческие лица. И habitación человеческими al лицами lugar это donde было не había очень comida, очевидно было. apoyaban las patas Из чего delanteras en aquella ученые caja y заключили, conseguían что не comer. умеют шимпанзе так Entonces, хорошо la метод, cuestión era понимаете, una как мы. herramienta Вот только correcta. мы в этом хороши. А оказалось, что просто нужно было дать им ¿Qué sabemos sobre не cómo otros физических больших animales, стимулов, да, а фотографии морд других шимпанзе. И тогда они en qué прекрасно medida справлялись с están этой задачей. desarrollados Они распознают desde el punto de vista del ну, intelecto? лица, да, скажем, El intelecto незнакомых es la особей, decisión и, de да, и resolver unas определять по tareas фотографии, по лицу родственные связи между незнакомыми и que знакомыми. biológicamente Так что no вот, están например, еще preinstaladas y один это no mediante эксперименты errores с y тем, могут pruebas. ли O sea, cuando сами эти un animal полусферические орудия con su mente nada додать más пищи. puede Мы буквально entender cómo подсовывали resolver палки, чтобы una они, как tarea. обезьяны, палку взяли в хоботом и дотянулись до еды. Ну Los и так и chimpancés делали. И participaban en исследователи muchos также решили, experimentos что слоны не способны использовать, ну, некие a инструменты, да, partir для добычи de пищи. А Adeginacots оказалось, что им просто не тот инструмент давали. con su Если они chimpancé хоботом Ioni que vivía en su возьмут палку, casa. то они Eran не los могут principios достать del siglo всего XX себе в todavía. карман, да, доступ Los experimentos de Iván доступа, Pavlov con соответственно, los и chimpancés один из Rosa y Rafael, que le fueron regalados en los важный años канал, да, 30 y для que того, чтобы vivían они могли aquí cerca de перехватить, San оказывается, для Petersburgo, них en закрыт. Poltushi. Поэтому палку они не Sí, hablamos de la употребляли. И когда tradición им rusa. предложили Luego, ящик los trabajos de Leonid для Firsov, que того, también чтобы trabajó en достать где-то Poltushi, сверху расположенную, да, пищевую приманку, они con им su proyecto сразу же воспользовались. famoso, Prичем даже если La они Isla эту de los приманку Monos. Es un выносили, либо они documental que его fue filmado подталкивали, да, sobre подгоняли cómo un grupo de к chimpancés se месту, adaptó где a la помещалась vida en еда, и una isla они desierta en la ели región de именно оттуда. Pskov. Вот, то есть Es un нужно просто documental de инструмент 40 правильно minutos que сложить, está en YouTube. орудие, да, правильно.
Por supuesto, también Ну, muchísimos что мы еще centros que знаем donde se про estudian то, los насколько такие primates животные, en el extranjero, ну, скажем так, интеллектуально развиты? por Ну, опять ejemplo, же, el я сейчас centro de использую Yerkes, слово интеллект, хотя оно такое широкое и ahora tiene otro непонятное, nombre, но en los Estados давайте Unidos, так его определим. Это способность решать donde se enseñaba el эксперименты, idioma a los которая не monos. задана, De ну, esto vamos a скажем так, hablar en nuestra логически, tercera то есть charla, инстинктивно, да, y ну, ahí методом precisamente проб и trabaja ошибок. Franz de Waal. То есть когда животное может, ну, как бы понять, да, как с этой ситуацией ¿Qué es lo справиться, как que, ее cuál es el задачу resultado решить. de estas investigaciones? Entonces, Э, que Ну los и monos son capaces de usar herramientas значит, para resolver шимпанзе tareas. La tarea sobre исследователей в todo es этом conseguir отношении algún было premio много, comestible, а, начиная с экспериментов que los по científicos прививке ставили escondieron исследователям, o которые pusieron un шимпанзе и acceso орнитоложи. difícil. Это еще было Entonces, начало nos начало enseñan 20 cómo lo века. logra un chimpancé Эксперимент Ивана Петровича Павлова с sin шимпанзе, repetir los язык, errores y который ему después подарили a в base de estos 30-е errores годы, и encontrando который lo живет в correcto, Болтушах. sino captando la А, situación y Ну, encontrando есть такая в la российской традиции, да, resolución тоже это correcta. работы Si Леонида tenemos Александровича tiempo, voy Фирсова, a который enseñarles также un работал в video Болтушах. donde И se dice известный такой cómo есть проект Rafael «Бизоний остров». Может быть, даже слышали про него. Это фильм resolvió la документальный, tarea который был de снят о том, как alcanzar el группа premio шимпанзе comestible. приспосабливалась к жизни на необитаемом острове в Una Псковской barrera es пустыне. el fuego. Очень Para lograr любопытный el фильм, premio важный, в comestible, принципе, для tiene que исследователей. apagar el fuego. Ну, Como ayuda, естественно, un barril de масса agua. центров по изучению A Rafael le приматов, habían да, и в том числе enseñado cómo человека, abrir el были grifo зарубежных, ну вот, наверное, y Еркс, poner el agua en la taza. точнее, Y él, правильнее, да, haciendo сказать, mimesis de los humanos, Еркса, aprendió который сейчас aquellas тоже acciones переименовали y las в usó para США, resolver su tarea. Los objetivos где del обучали experimento вначале языку, мы об этом son будем говорить в следующий раз, ver а точнее si через un лекцию. hominoide И в нем es работает, кстати, вот capaz центр de poner Фабермана. una conexión entre diferentes objetos. Что, собственно, получили, да, что показали в этих исследованиях? Ну, конечно же, Espero что que обезьяны способны к vieron y родственной escucharon. деятельности Lo для más того, interesante es чтобы cuando решить некую lo задачу. И чаще privaron всего de это la taza, достать некое лакомство, una situación а, misma, которое как-то tenía que исследователи, apagar el да, fuego, tenía el выдавали, grifo, да, pero no или tenía делали recipiente. затруднительным доступ к нему, Muy и тут rápido показано, как se dio cuenta de que шимпанзе с tenía этим que poner agua en справляются. su boca y soplar. Причем, опять же, не Aquí la совершая foto de aquí раз за abajo разом, да, какие-то son действия de находец, la isla de los методом monos. ошибки, найдя правильное. Aquí Он un довольно mono быстро схватывает saca el ситуацию, premio да, и comestible de находясь una решает caja правильное решение y para abrir практически aquella сразу. caja tenía que pensar Сейчас посмотрим, если у нас есть porque время. Нет, había тогда unas ролик dificultades покажу, y ella bloqueó где la показано puerta de как la раз-таки, caja как con вот una этот rama y de esta зверь manera consiguió la comida. справляется с задачей достать приманку. De una manera u otra, la mayoría de Есть теперь de что-то estos experimentos están dirigidos a Преграды cómo pueden являются utilizar двоякими. las Для того, herramientas, los чтобы достать animales, приманку, para conseguir надо его comida. погасить. Pero В помощь otros дается experimentos бачок с водой. ya fueron más sofisticados Рафаэлю показывали, con как открывать otros кран и как наливать métodos. воду в кружку. Он, подражая Por человеку, ejemplo, la освоил эти действия и investigación удачно de применил их для biólogos решения japoneses задачи. que estudiaban la memoria corta o la memoria icónica Цель de los их опытов chimpancés, la заключалась memoria visual. в том, чтобы проверить, насколько Ahora se lo voy a человекообразные enseñar приборы en el internet. способны установить нужную связь между Se llama различными предметами. Chimpancé supera al humano en un test de la memoria. A lo mejor lo habrán visto ya. Ну, я надеюсь, это было видно и слышно. Su mejor alumno es un chimpancé de 7 Самое años. интересное, что когда у него Si se le задали enseña приманку, números de 1 a 9, lo va a poner en el orden ну, ситуация, correcto, да, осталась indicándolo con прежней. el То dedo. есть, чтобы Cada поймать vez que приманку, lo hace нужно de было manera бросить correcta, огонь. recibe У него был comida, кран, но un не trocito было de manzana, una media uva лакомства. pasa. Он Pero очень ahora быстро сообразил los набрать воды и investigadores налить hacen la tarea más кружку. complicada. En Ну, вот cuanto такого рода исследования. aprieta el Здесь 1, фотография, это los demás números кадр из desaparecen. фильма «Обезьяний остров», и тут Tiene que обезьяна acordarse dónde estaban y достает apretar los лакомство cuadrados из blancos такой según el ящика, orden de открытие crecer которого las нужно было, cifras. ну, действительно La posición поразмыслить, es потому completamente что, ну, там deliberada. некоторые сложности. В Cada общем, vez вот lo pone вода todo захватывает correcto, 100% exacto. дверцу этого ящика веткой, и таким образом Y достать bueno, lo demás ребятам ya es на repetitivo. угощение.
En este experimento, un chimpancé memorizaba muy Так или иначе, rápido la да, posición de las большинство cifras en una исследований было pantalla направлено на y то, lo чтобы наконец, reproducía. как животное может Con lo cual найти hicieron la подручные conclusión de инструменты que un для chimpancé а, tenía una memoria обучения corta visual шимпанзе. fenomenal Но последующие эксперименты, конечно, y уже según este índice были более, ну, скажем, такие утонченные, somos да, menos с inteligentes que применением los других chimpancés. методов. El И вот, chimpancé nos например, supera. например, а, Pero resultó que исследования era японских un resultado ученых, de которые entrenajes изучали largos, кратковременную память шимпанзе, ну или так porque называемую cuando иконическую una persona память, llegaba a un experimento, кратковременную tenía una длительную память. instrucción, vas a ver una pantalla, tienes que rellenar las cifras, un orden, А в интернете вот он pero no, esto no se puede знакомый explicar a un экземпляры chimpancé. Entonces, para que шимпанзе entendiera подтвердил qué es lo que человеку necesitaba третью hacer, память. tenían que Возможно, resolver unas tareas más simples y cada vez más difíciles. Y de esta manera, simplemente para darles instrucciones, este animal tiene que pasar por un ciclo de entrenajes. O sea que estamos en condiciones diferentes. Un animal, al aprender una tarea cognitiva, ya ha tenido un entrenaje prolongado. Y en 2010 decidieron chequear qué iba a pasar si este entrenaje lo iban a tener entre los humanos. Había voluntarios, estudiantes, venían al laboratorio, se entrenaban con aquel macho chimpancé desde el vídeo y resultó que los estudiantes resolvieron mejor la tarea. Con este entrenaje podemos hacer lo mismo. Ustedes también pueden entrenarse. Si les interesa, les puedo poner el link задача en el желудка. chat. Вот, то Es есть un test online в данном de эксперименте, memoria да, cognitiva. шимпанзе очень быстро запоминал расположение цифр на экране Bueno, un par и de быстро palabras выводил их. sobre Из чего el hecho исследователь que сделал hemos вывод, что у estudiado la шимпанзе memoria феноменальная funcional de вот los эта самая macacos. No кратковременная teníamos зрительная experimentos tan память. complicados, pero sí algunos. И Y nuestros macacos, aquí a la по этому izquierda, признаку, да, tengo мы un vídeo también. отстаем Tenía que от других, да, memorizar las шимпанзе figuras опережает. geométricas que Но vio durante poco оказалось, tiempo. что Y después это de не dos так figuras tenía que тренируемо, escoger да, долговременно. alguna que había Потому entre что los если человек anteriores. приходит на эксперимент, да, Y испытуемый, también уже después de un ciclo de часто ты видишь entrenajes, экран, то тебе нужно цифры запомнить, lo ну и podían потом hacer их нажать в perfectamente определенном порядке. Да? a А шимпанзе nivel не de un объяснишь humano таким promedio. образом. И для того, Memorizaban чтобы 3, 4, он 5 четко figuras, lo хотел, hacían он должен rápido. долго-долго, да, решать сначала более простые Y задачи, потом уже según задачи все otras более características de la сложные. memoria И таким funcional, образом, no просто mostraban для mucha того, чтобы, diferencia con los humanos. скажем так, дать инструкцию Aquí se puede животному, ver да, оно должно пройти cómo lo целый hace тренировок, un mono. так или иначе, да, то есть мы изначально оказываемся немножко в разных условиях. Да, животное, освоив некую когнитивную задачу, уже получает довольно длительную тренировку. Entonces ve 4 y luego Исследователи escoge в uno que 2010 había году entre aquellos решили 4. проверить, а что будет, если такую же Tengo problemas con el тренировку video, проведут perdón. Bueno, испытуемые. tienen la idea Среди студентов они взяли así. добровольцев, которые ходили к ним в лабораторию и тренировались, так же, как это делал вот этот вот самец шимпанзе из No данного podemos видео. hablar И de оказалось, que что un chimpancé u otros студенты справились primates лучше, pueden ser algo да, то есть mejor que они через nosotros, точные pero en тренировки general мы можем также. И вот hay для того, чтобы algunas просто acciones потренироваться, bastante complejas, если sí les интересно, я pueden выложу hacer, ссылку, pueden могу resolver скинуть tareas потом в чат. cognitivas. Это онлайн-тест, Se llevan a cabo вот этой muchísimos самой иконической experimentos памяти, вы можете себя попробовать в нем. también А, con procesos más Ну, да, пару complicados de слов la mente. расскажу, что мы изучали Por ejemplo, la capacidad de рабочую память unir las макак. У características нас были не y такие сложные distinguir эксперименты, но тем не una менее. característica Да, única наши y ya макаки, вот слева, да, seleccionar algo показывать según видео, я esta потом его запущу, и característica человек может entre los попробовать. objetos. Им нужно было Es запоминать interesante некоторое количество también que no solamente геометрических los фигур, chimpancés o да, и primates также за достаточно lo короткий pueden период. hacer. Nos Потом hemos concentrado из en примерных monos, двух выбирать ту, которая была среди вот этих pero вот al mismo tiempo фигур для запоминания. muchas Ну especies и также после no le piden цикла nada тренировок они a los вполне monos, себе выполняли según su задачи на intelecto. уровне Por ejemplo, los cuervos среднестатистического, скажем так, человеческого испытуемого. То есть они запоминали 4-5 фигур, resuelven muy bien делали la тесты, tarea de conseguir un premio и, в общем, по comestible en другим diferentes характеристикам condiciones. Veamos рабочей памяти, este в experimento принципе, не сильно отличались llevado a от cabo
en Вот, можно 2014, посмотреть, как donde se utilizó el paradigma de la fábula de Esopo. La corneja y la jarra pusieron agua en el recipiente, en la superficie había algo y el cuervo no lo podía conseguir. No podía poner el pico dentro. Y le pusieron varias piedras o algunos objetos pesados. Y se dio cuenta muy rápido de que si arrojaba ну, las примерно piedras dentro del recipiente, el nivel del agua subía. таким образом, En algún tiempo iba a poder conseguir el premio. ну, Hubo нельзя varias говорить о series том, de este что experimento en diferentes condiciones. шимпанзе или какие-то Por другие ejemplo, le животные что-то ponían умеют лучше нас, но no и в piedras, целом sino como все-таки espuma, pero el некие cuervo действия tomaba las piedras y no совершать tomaba такие los сложные, да, objetos ну, ligeros. примитивные задачи решать, Y se которые daba cuenta в de que si había dos экспериментах проводятся recipientes, с различных, и, había конечно же, que poner las piedras на более en такие, скажем, otro que está сложные relacionado процессы con мыслительные, aquel donde estaba el premio. такие как Voy a poner el link también способность en к el chat y lo объединению podrán каких-то, ver, es muy например, interesante. характеристик в некий общий признак Los и mismos вывод cuervos, затем los llamados cuervos de Nueva Caledonia, по es этому una признаку, especie que да, vive каких-то en объектов. unas islas Вот en el причем, hemisferio да, что sur интересно, не y только saben fabricar herramientas шимпанзе para conseguir comida. и приматы. Usan ramas para Ну, это sacar тоже larvas debajo de la corteza de los сосредоточились на árboles. обезьянах. Y no solamente alguna Со rama, временем сейчас, ¿no? да, уже очень Encuentran многие виды как будто un бы palo догоняют adecuado, lo pueden шимпанзе или modificar, даже lo некоторые pueden обгоняют, да, по doblar, por своим ejemplo, o de интеллектуальной alguna otra способности. manera Вот, adaptarla например, a sus вороны, necesidades. Y los científicos también los usan которые очень y хорошо los справляются obligan тоже с a sacar задачей la добыть comida de какой-то diferentes пищевой rendijas примат в utilizando сложных objetos условиях. diferentes, el alambre o alguna otra cosa, y lo resuelven con Ну, bastante например, да, вот éxito estas эксперимент, tareas который tan провели complicadas. Y los исследователи científicos se в 2014 preguntaron году, они применили en парадигму qué экофризинг, medida да, использовать estas сюжет пластиковый resoluciones стеклянный son кувшин. depende de la Вводят туда situación некий сосуд o воды es и algo на поверхности preinstalado плавает что-то жидкое. biológicamente Но en ворон не может ellos. туда достать, Y durante la evolución, дотянуться, durante да, и largo tiempo, por выпустить. ejemplo, Но им зато consiguieron предлагается comida некоторое con количество palitos камушков. Да, y ну, этим supieron можно que si иллюстрировать los эксперимент. pichones se И aislaban очень y быстро no veían соображают, что если nunca como бросать lo при hacían входе los в сосуд уровень adultos воды и стать y выше, conseguían таким algún образом он material, сможет algunos через какое-то palitos, время достать эту самую воду. los pichones también И iban a poder проводили несколько серий realizar estas экспериментов acciones de в manera условиях, instintiva, когда им igual que los подсовывали, pájaros кроме que lo тяжелых habían камушков, visto, еще и легкие solo, пенопластовые какие-то solamente lo van a предметы. hacer de manera un poco Ворон diferente. безошибочно выбирает именно тяжелые предметы, да, легкими не пользуется. Pero también los pichones que nunca lo habían И visto даже lo hacen соображает, что если de два manera un предмета poco torpe, pero соединяются, да, sí. то нужно кидать Entonces, la gran да, в те, cuestión es которые si es algo соединяются с preinstalado интересующим его. o algo que В se общем, вот есть aprende ссылка на видео, durante la сейчас vida. не будем останавливаться, но я потом тоже закину в чатик. No solamente los cuervos de la Nueva Можно Caledonia, посмотреть también еще las видео, очень cornejas интересно. son Кроме того, те же capaces de самые mucho, вороны, pueden да, они называют contar, неокаледонские. calcular, Это вид, который живет pueden на островах detectar similitudes мировом analógicas como en esta полушарии. foto. Они Cuando una могут corneja использовать ve орудия для dos добывания imágenes, пищи. Они в природе это делают, они en веточки una используют для того, чтобы tiene личинки из-под dos коры, objetos личинок из-под коры вынимать. idénticas y en otro dos И figuras не просто diferentes. Y какую-то tiene, палку, которая на земле perdón, валяется, да, они находят se le подходящую и propone еще un и могут ее objeto как-то модифицировать. donde Перевернуть hay нужным una образом, crucecita да, y ну un или как-то círculo. Y de otros dos своим tiene que видом, escoger значит, uno подкорректировать. donde hay una И situación donde эти la situación исследователи es тоже, конечно, analógica. пользуются Tiene que активно, заставляя escoger их из всяческих щелей o вынимать el различные cuadrado donde las figuras son пучки еды, diferentes. пользуясь Se подручными tiene que предметами detectar всякими, да, este проволокой там и так principio. далее. И они тоже очень здорово Y все это las cornejas выполняют, sí довольно saben сложные hacerlo программы выполняют. con un Ну, porcentaje правда, alto исследователи de озадачились respuestas correctas. вопросом, а насколько Otra cosa это interesante, hace poco действительно fui a un congreso решение y задач hubo такое вот ситуативное, либо же это una charla donde se decía максимально que las логическое. cornejas Ну, pueden fabricar objetos con materias какое-то diferentes para количество resolver времени tareas. условно, да, Se le займет enseñaban a для usar того, cuadritos de papel de чтобы diferentes модифицировать tamaños себе para еду. ponerlos en las И rendijas выяснили, y por что eso если las предметы premiaban. изолировать и не учить этому, и Y не как-то не cuando видят, да, как это делают другие, ya не no подстраивают tenían a задачу mano, под digamos, какой-то подручный материал, los они cuadritos de сразу же papel preparados, sino que tenían
una сообразили, hoja de ну, papel. как сообразили, Empezaron да, они por сами ellas понимают, mismas это cortar инстинктивно, con да, el это pico действие. y Так con же, las как и patas los те cuadritos de птицы, papel para которые ponerlo en la были rendija y обучены, conseguir un да, но premio. только те, которые обучались, они это сделают так, как Qué их pájaros tan научили, да, inteligentes. те, Y которые no не были hemos обучены, hablado они это nada сделают, ну, как-то там, как de los шаблоны, да, delfines ну, o вот los так нужно делать. elefantes, Вот, то есть это, simplemente porque no podemos в abarcarlo общем, подняла todo en вопрос una о том, charla, насколько porque también son оправдание muy вот inteligentes, hay программы, un да, montón de либо это investigaciones con все-таки что-то, ellos. что птицы Hay un documental добровольно, de да, BBC, делают и учатся этому как. si les interesa este tema lo pueden ver, Ну и es не un только вот documental тот de dos самый partes македонский ворон, а и y наши с вами соседи, pues серые вороны, тоже se describen способны muchas investigaciones, очень muchos многому, animales. Pasemos al считать могут último tema и могут de выявлять nuestra что-то в charla de hoy. экологии, вот как на этой фотографии. То есть Si вороны ya hemos располагаются visto на lo intelectual, los изображении animales sí que на tienen одном capacidades de одинаковом resolver tareas объекте, complicadas, да, es lo или que одинаковой llamamos фигуры. el То есть у intelecto o любого la разные mente. фигуры. И ей нужно по аналогии, Aunque una vez un crítico точнее, не respondió так, a mi извините, artículo que ей los предлагается animales объект, no на tenían котором intelecto. Me рисунок, на sorprendí котором два mucho. объекта, Pero ¿qué кружочек pasa con la посередине, да, два разных объекта. autoconciencia? Ей нужно выбрать Si se какой-то reconocen a ellos тот, mismos где como unidades аналогичная, aparte. да, ситуация. То есть ей нужно выбрать тот, где фигуры разные. То есть ей нужно этот признак как бы абстрагировать от Es un этого concepto рисунка todavía и más перенести abstracto que на el два объекта, intelecto, из которых ей pero нужно выбрать algunos правильный. de sus aspectos И pueden вороны с chequearse. этим Por ejemplo, заданием el test del справляются с espejo. каким-то довольно высоким, ¿En qué достоверно consiste? высоким уровнем, да, Un правильности. animal, un humano, Ну, еще porque интересный, вот я недавно también буквально los niños humanos se someten a este был test. доклад, где рассказывали, что Es если una manera de saber смастерить si hay una некие предметы, да, которые autoconciencia de sí все-таки mismo для como решения una unidad задач. física Их aparte. там Los pone обучали enfrente al espejo. использовать бумажные Se квадратики, ven en el например, для espejo, того, чтобы их там бросать в щели, и за это им давали pero no podemos saber qué es lo que премию, ven да. ahí, И cómo lo когда podemos у entender. них не Y стало les ponen en la устроить cara o en подкову alguna parte del вот cuerpo этих que se ve bien en el подготовленных espejo экспериментаторами бумажных квадратиков, но зато у них был una просто лист señal. бумаги. Por И ejemplo, они una стали mancha сами с blanca помощью en el Google и ват hocico o en la cara выбивать из sin него que un animal lo квадратики sienta. нужного размера и помещать Y вот в эту самую щель для того, чтобы получить щелкательный por el пример. tacto no puede entender que ha pasado algo. Вот Y какие otra вот vez lo pone штуки. frente al Ну espejo. и Entonces мы sí совсем не коснулись ни intenta дельфинов, ни слонов, и никаких activamente других еще животных, sacarse потому esta что ну, mancha. невозможно это все Esto quiere проверить, да, decir que квалитативно. entiende muy bien que Естественно, su есть reflejo, данные, есть que es немецком él en много el espejo, исследований описано. existe como un Есть такой ser документальный físico фильм y «Убийство algo домашнего ha животного». pasado Вот a я su cuerpo. рекомендую, если En la хотите, naturaleza salvaje можете también посмотреть, там pueden несколько verse, частей, según там la много conducta de описано los различных animales, ya se исследований entiende и умозрения. que se Поэтому мы сейчас entienden como перейдем a к sí последней mismos, теме viéndose en el espejo. сегодняшней лекции. Y los niños empiezan a superar este Если test с интеллектом, cuando да, cumplen 2 мы años o более-менее 18 разобрались. То есть у meses, más o животных, menos. в принципе, есть способность Lo pasan los к тому, чтобы chimpancés, los так спонтанно orangutanes, решать некие сложные las задачи. То есть, по gorilas сути, это то, что мы más o называем menos, мышлением. Да? Хотя, может pero быть, no даже solamente, también los ну, я думаю, что в elefantes этом y есть algunos мышление. cuervos. Я очень удивилась. Вот. А что же у них с самосознанием? То есть могут ли они себя Y a base de осознавать este test как podemos отдельные suponer самостоятельные que la физические, ну, autoconciencia de sí элементарные, mismo como скажем, да, ser сущности, físico единицы? es característico para muchas А, especies Ну, animales. это такое очень еще более размытое, да, Pero es похоже una на parte понятие pequeña интеллект, de lo но, que тем не podemos менее, llamar некие его autoconciencia аспекты en el продумали, как sentido можно amplio, проверить. en el В sentido том humano. числе, например, зеркальный тест. Si А, nos В чем он identificamos, заключается? entonces tenemos que Ну, entender животное, или que на самом деле los otros человек, también например, son individuos детей aparte, проверяют, да, seres тоже aparte таким que tienen образом, su mundo на propio. то, а осознают ли они себя, вот, да, себя как тело, да, Y отдельное, esta capacidad se llama отдельную la какую-то teoría de физическую la mente, единицу. theory of mind en inglés. Их помещают перед Es la зеркалом. medida en que un individuo Они puede посмотрятся darse немного в зеркало, cuenta на себя de посмотрят, но que так мы не можем понять, точно los mismos переживает pensamientos, себя las они или mismas нет. А sensaciones, как понять, да? expectaciones, Наносят на también лицо или на pueden ser часть тела, características которая хорошо видна в para otro зеркале, humano o para representante de otra небольшую, especie. но En заметную. Ну, какое-нибудь белое пятнышко, 1908 например, да, 7, некое на морду наносят так, чтобы животное этого не почувствовало. Но 78 lo тактильным каким-то estudiaron en chimpancés. признаком
sí, Ну, tienen la не могу teoría de la сказать, mente. что что-то изменилось, да, с его Y a позиции. base de esta То есть он investigación снова llegaron a la к conclusión de зеркалу, que sí, ну, скажем так, подводит, да. le enseñaban И vídeos тогда, donde, por если ejemplo, una persona intentaba институт не salir de una jaula пытается cerrada всем сразу же, y да, después всматриваться в pedían al зеркало и увидеть вот chimpancé эту en метку, las каким-то fotos образом ее с elegir себя удалить, un стереть, это objeto que означает, что он pudiera точно ayudar a знает, la где в persona que его estaba en отражении. apuros y el chimpancé То есть есть вот эта вот elegía некая muy bien физическая сущность, да, un отражающая objeto, en зеркало, este которая caso la смотрит его llave. телом, да, и в Pero порядке 30 años пытается это después исправить. se Ну, publicó в dикой природе даже otro такое проводят, artículo. никакими метками ¿Tienen нельзя, los просто chimpancés la посмотреть, что в teoría этом de la зеркале, и становится mente довольно 30 años понятно, después? осознают ли они, что это они в Y зеркале, да, или они воспринимают это как какой-то limitaron un образ. poco las habilidades Ну и такой тест de los на chimpancés en este проверение, этот sentido тест проходить только где-то y с примерно concluyeron, 2 a лет, base de los раньше análisis de где-то muchos 1,5 года. datos, de que los chimpancés pueden Животные, entender шимпанзе las его прошли, intenciones de но otros, pero no son capaces de entender las у Дана convicciones его falsas прошли, de los гориллы otros. были под Igual que вопросом, en а вот este они test con тоже Sally прошли. y Annie. Ну и на самом деле не Sale только, en и task hay гориллы dos по ним проходят, personajes. и Está даже есть те, Sale, кто, pone в общем, un, э, un globo en una caja roja, вот en lo ve, на основании этого теста, да, можно предположить, что después как Sale раз-таки se осознание va себя как физической y единицы en присуще saca el globito y lo pone многим en la животным, caja да, ну некоторым azul. животным, скажем. Vuelve, sale. ¿Dónde va Ну, a это buscar еще el только малая globo? часть, да, того, что можно Nosotros считать todos entendemos que lo va a buscar осознанием, да, en la в caja широком смысле, ну, в очень roja, человеческом porque смысле. lo vemos Если мы осознаем desde el себя, punto то de vista начинаем de сознательно Sale. понимать, что другие Pero para тоже los monos такие же, как мы, индивидуумы, да, у dicen, которых тоже есть no, bueno, какая-то no dicen, сущность, que nos dan a какой-то entender внутренний мир. que lo va a buscar И вот en la эта вот caja azul. No способность pueden назвать percibir, por моделью tanto, психического состояния. Ну las или приблизить к convicciones этому falsas. Se максимально. usa este test Да, то también есть para как los раз niños y только se ha demostrado индивид que los может niños осознать, что autísticos no superan este test. то же, что думает он, Para ellos да, те esta же намерения, teoría те же de la какие-то mente no es tan мысли, comprensible, no ожидания, да, está tan могут быть присущи desarrollada и en ellos. другому Y lo último es que человеку, да, или el организму modelo de lo другого psíquico, вида. la teoría de la mente no se limita И a un вот в nivel. 1978 Por году ejemplo, el эти primer nivel es, исследователи sé que existe Россияне Vasha, с соответствующим y названием el задали этот segundo, вопрос. А у шимпанзе есть sé ли вот que эта Pecha идея? no le cae Такой bien вот a смысл. Vasha, y Да, bueno, есть ли вот это вот más y más психическое niveles, состояние? pero И los на animales основании no pueden исследований construir estas выяснилось, что jerarquías да, representativamente tan complicadas y hay que показывали simplemente un vídeo ролики, где, cómico. например, человек пытается выбраться из закрытой клетки, а потом шимпанзе просили из предложенных фотографий предметов выбрать тот предмет, который помог Muchas бы, да, gracias вот, por su atención. Con человеку в esto vamos затруднительном a положении. И terminar шимпанзе por hoy. Me разрешили, parece que he чтобы они superado un poco el выбирали нужный tiempo. предмет. В данном случае Bueno, para например, poner una фотографию. conclusión, hemos Однако visto спустя varias 30 лет causas вышла статья, generales да, вот с соответствующим de, названием, да, de que пересмотрели seamos авторы especiales en un все работы, sentido, которые pero за por 30 otro лет lado вышли, vimos que no и hay diferencias немножко все-таки importantes, ограничились, significativas да, entre вот те nosotros y por lo способности, menos которые в этом otros отношении primates. есть у No шимпанзе. existen desde el punto de vista de la И estructura del заключили cerebro. на основании анализа большого количества исследований, что шимпанзе могут Y принимать no hay модель любую, diferencias но не cualitativas de lo способны que принимать llamamos el ложные убеждения. intelecto Это когда, entre nosotros, y no solamente los ну вот как в primatos, этом sino a lo тесте mejor también Салли otras и Энн, especies del mundo да, animal, например, есть tampoco два existen. персонажа Салли и Энн. Салли кладет Como dijo в Deval, клетку коробочку, да, вот tenemos que красную. hablar Энн de это una видит, escala, de un continuo, м, donde estamos и потом posicionados en Салли lugares уходит, diferentes, а Энн pero перекладывает no шарик и es, красную no es la коробочку cuestión снова. de si existe o no Салли existe, подходит обратно, и si где existe она el будет intelecto искать en этот los ключик. Мы animales. все No прекрасно es la себе cuestión. представляем, Es да, un что она continuo будет искать его en в el красной que nos коробочке. Мы posicionamos y можем себе posicionamos a представить otros эту animales, y a lo ситуацию mejor как бы estamos глазами equivocados. Селли. Ya se va a Вот ver это con то, la что называется ciencia. Muchas объективность. gracias. Да? Ну, Si hay обезьяны условно, да, для них тест alguna это pregunta. модифицируют, но